В эфире новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Два мирных жителя погибли и восемь ранены. В результате обстрела Донецка сообщили в Горсовете. Орудийные залпы и взрывы не смолкали все воскресенье. Особенно неспокойно в Петровском, Киевском и Куйбышевском районах. В результате попадания снарядов и пожаров разрушены шесть жилых домов и цех компании по производству окон. Там повреждена кровля, оборудование и сырье. Эти последние дни это вообще ужас. Это просто ужас. Это надо такую голову иметь, чтобы на кварталы бить. Я не знаю. Я не знаю, что это. Что это за люди. Как это можно? А что мы делаем? Сидим вот, ждем. Чего не знаю? Террористы продолжают усиленно штурмовать Донецкий аэропорт. Вчера вечером была предпринята попытка атаковать его с двух сторон. Танки и артиллерия наемников били по терминалам практически прямой наводкой. Бой за воздушную гавань длился до поздней ночи. Украинские военные отбили все атаки. Обстрел аэропорта не прекращается ни на минуту. Используя реактивную систему залпового огня ГРАД. Террористы бомбили населенные пункты Тоненькая и Невельская, неподалеку от Донецкого аэропорта. Под Мариуполем на территории подконтрольной террористам накануне вечером велась непрерывная стрельба из танков. Об этом сообщает спикер АТО Владислав Селезнев. Было это демонстрация силы или таким образом происходило боевое слаживание экипажа, информация уточняется. Боевики незаконных вооруженных формирований также дважды штурмовали позиции украинских силовиков в Донецком аэропорту и в селе Никишино. Несмотря на объявленный в зоне АТО режим полного прекращения огня, террористы продолжают нарушать ранее заключенные договоренности. В то, же час... в то же время боевики продолжают обстреливать позиции сил АТО. Огонь с использованием артиллерии крупного калибра ведется по украинским позициям в Донецком аэропорту. Артиллерийские и минометные обстрелы имели место вблизи населенных пунктов Редкодуб, Пески, Красногоровка, Славная, Благодатная, а в районе Старогнатовки действуют снайперы боевиков. Два школьника погибли в Зугрейсе Донецкой области в результате взрыва снарядом. Трагедия произошла, когда дети попытались перенести найденный на улице боеприпас. Еще пятерых с ранениями разной степени тяжести доставили в больницы Харциллска и Макеевки. Об этом сообщает сайт Донецкого облгосадминистрации. Местные власти призывают родителей внимательно следить за своими детьми и предупреждать их о том, что найденные подозрительные предметы ни в коем случае нельзя брать в руки. Тем временем в Мариуполе второй день работает международная миссия представителей Украины, России и ОБСЕ по делимитации границ 30-километровой буферной зоны. Этот рубеж должен разделить воюющие стороны в соответствии с минскими договоренностями. По сообщению о горсовете Мариуполя, сотрудникам миссии предоставили помещение для работы и всю необходимую оргтехнику. Но в связи с тем, что из-за действий боевиков режим прекращения огня на востоке Украины выполняется не в полной мере, проведение работ затруднено. Франция и Германия будут наблюдать за соблюдением перемирия на Донбассе. Совместная операция начинается в ближайшие дни. Об этом заявил министр обороны Франции Жан-Ив Дриан. Он подтвердил, что обе страны готовы предложить беспилотники. Однако более подробной информации, в том числе размещение солдат, министр не дал. Ранее немецкие СМИ сообщали о том, что солдаты Бундесвера будут помогать ОБСЕ контролировать перемирие на востоке Украины. Однако СНБО заявил, что у Предложение об отправке немецких миротворцев в Украину не поступало. Строительство оборонных сооружений в зоне проведения антитеррористической операции завершено на 80%. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко в ходе рабочей поездки в Житомирскую область. Глава государства уточнил, что эти объекты создавались не только для безопасности. Они будут использованы также для укрытия воинских подразделений. Это особенно важно с учетом приближающейся зимы. Петр Порошенко акцентировал внимание на том, что нужно устранить бюрократию при обеспечении военных теплой одежды и Приказал руководителям силовых ведомств до 10 октября решить эту проблему. Глава государства в ходе рабочего визита в Житомир лично проверил готовность бойцов к холодам и выразил особую благодарность волонтерам, оказывающим помощь армии. Мы сейчас сняли все бюрократические препятствия и нормативные ограничения по поставкам уже даже и коек в палатке. Мы делаем все возможное для того, чтобы, используя опыт, полученный в течение этой антитеррористической операции, значительно повысить уровень защиты и уровень комфорта, если можно это слово использовать в боевых условиях, и уровень безопасности и заботы об украинских военнослужащих, которые сегодня очень нуждаются во внимании и со стороны украинской власти, и со стороны украинского народа. Для украинской армии закупили высокоточное оружие. Об этом сообщил министр обороны Валерий Гелите во время визита в Запорожье. Здесь он посетил оборонно-промышленные предприятия региона. По его словам, ведомство активно обновляет парк военной авиации. В пресс-службе Минобороны сообщили, что до конца года в войска поступит несколько десятков самолетов, вертолетов и двигателей к авиамашинам. Как заявили в министерстве военную технику отечественных предприятий, армия Украины должна получать раньше, чем страны члены НАТО, которые готовы покупать машины украинского производства. А армию необходимо перевооружить и обеспечить всем необходимым в максимально короткие сроки и сделать это нужно за время перемирия, подчеркнул Валерий Гилетей. Дата очередного этапа трехсторонних переговоров в формате Россия-Украина-ЕС по газовому вопросу будет определена на этой неделе. Об этом договорились представители Украины и Евросоюза в Брюсселе. Еврокомиссия пока не может точно назвать место проведения очередной трехсторонней встречи по газу, но представители комиссии уже получили реакцию на предложение от Москвы и Киева. Напомню, вопросы поставок и цены российского газа для Украины стороны начали обсуждать 26 сентября в Берлине. В пятницу состоялась еще одна встреча, но компромисс пока не найден. Зима для Украины будет сложная, но пройдет без критических температур в домах украинцев. Об этом в эфире одного из телеканалов заявил вице-премьер-министр Владимир Гройсман. Сегодня страна технически готова к отопительному сезону. Налажен реверс газа из Европы. Правительство работает над агрессивным планом замещения российского ресурса. Вице-премьер заверил, что власти сделают все для того, чтобы реагировать на любые изменения, в том числе и погодные условия. Антикризисный энергетический штаб предусматривает различные сценарии на предстоящую зиму. В штабе работают не только украинские, но и зарубежные специалисты, имеющие практический опыт в решении проблем энергозависимости, заверил вице-премьер-министр. Украина должна быть энергонезависимой, так считают участники акции в рамках Международного климатического форума «Энергия изменения-2014». Они провели флешмоб, который показал жителям и гостям украинской столицы, какую практическую пользу могут принести предвыборные агитматериалы. Как все было, знает Ярослава Кофтун. Подружки Арина и Вика случайно увидели акцию «Согрей бабушку» и не смогли пройти мимо. Но тепло нужно не только бабушкам, ведь и школы, и детские садики, и офисы тоже должны хорошо отапливаться. Поэтому девочки незамедлительно придумали свои лозунги. Я считаю, что не только бабушки нуждаются в тепле, а как и дети, все люди в нашей стране хотят тепла. Сейчас такая ситуация в стране, что как бы у нас нет этого, и скоро вот осень, и уже чуть-чуть похолодает, и мы как-то хотим согреть. И надо что-то для этого делать, я думаю, именно для этого сделана эта акция. Обратить внимание общественности на проблемы в энергетической сфере приехали представители Украинской молодежной климатической ассоциации. Говорят, главная задача сейчас напомнить нынешним и будущим законодателям о необходимости достижения Украины энергонезависимости. И это в руках самих же депутатов, уверены они. По их мнению, на средства, потраченные в ходе предвыборной гонки, можно утеплить сотни тысяч социальных и жилых объектов. Сейчас наши кандидаты очень сильно хотят в Верховную Раду. И они тратят огромные деньги на билборды, на рекламу. Хотя наша страна сейчас очень сильно нуждается в энергосбережении. И мы бы хотели, чтобы эти деньги были потрачены на утепление. Сегодня один квадратный метр утепления с работой стоит примерно 200-300 гривен. Можете сами подсчитать, сколько можно было бы утеплить школ и детских садиков, в которых будут этой тяжелой зимой сидеть наши дети. Акция объединила многих неравнодушных людей со всей Украины. Участие приняла и учительница из Луганска Галина. Женщина уверена, чем больше людей будет ходить на такие познавательные акции, тем легче в итоге достучаться до правительства. Деньги лучше тратить на долгосрочные проекты по энергосбережению, чем на единичные однодневные листовки для агитации. Если бы наша страна несколько лет подряд вкладывала средства в энергоэффективность, мы бы сегодня не имели тех проблем, я надеюсь, которые страна имеет. Выразить свою позицию и поддержать активистов мог каждый желающий. Флешмоб пользовался успехом как у взрослых, так и у детей. Организаторы говорят, хоть акция прошла впервые, но общественный резонанс вызвала. И обещают провести ее и в других городах Украины. Ярослава Кофтун, Иван Иванько, БТБ. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.